Сейчас встречу Никитоса, а потом проведу экскурсию в Гузере. Сейчас повин заблоков. Тут стики тропок всяких. Ой, что тетя и разная. Ну еще Витюня. Вин там сидив. Я сидела, когда был пожар. Ветер был северно туда, на закорченную, в мою сторону ветер был. Я вот там сидела под деревом, на мой пепел сыпался, и пламя было аж до неба. Он видите, это же воно деревья уже жгло. Такие пламя, я сидю, на мой пепел сыплю. А Витюня в камышах сидит, его там перетелепало. И я хоть там убежать могу. а он на мостике на таком, что... Шо что там пока выберешься и камыши сухие, они ж моментально пыхают. Гляньте. О, что тут? Лява на за мной идет. Слуха, что я балакаю. Ой, короче, мы тут капитально. Вон, зато теперь Саню видно. Тоже он был за камышами. А сейчас сидеть на к надолонке саду вот, Теперь просматривается. Раньше сидел тайно и скрытно. А сейчас открывся. Так. так, меня там Нидерланды приглашали. А нас и тут неплохо кормят. Вчера салом накормил Серега. Сегодня он Соседские черешни, соседские дерево блюд. Признавайся. Ну, конечно. ну так что свое, если за забором краще. Не, у нас вообще ничего нема. Ну да, та понятно. <признавайся> так, поехали до цей, до дяди Вити, до дяди Гены. А це я шла-шла, когда то дивлюсь, трубка И шла по цей трубке, а там же ж ничего не хащи и шла по цей тропке. Вот а оп, да, туда на велике. <свят> <свят> вот. Это наркоманская тропка у нас была. Тут все засекречено. А он Гена сделал, он иди по тропинке. Он же зробил, бачишь, он выложил. Вот тут наркоманы кострик полили. Варили свои наркотики. Я не знаю, что там сейчас раньше был героин, и эфедрин. А сейчас же куча новых. А я пришла дальше. Тут все было заросшее, заросшее. Бобры тут водятся. Тебя встретили, да? Что плюхнуло? Рыба или бобер? И мы с Серегой сделали два места. Ну, тут все было заросшее, сейчас бобры все вырезали. Ты ж все? Узнаешь? Бобры выгрызли. Что ты угукаешь? Он, диво, бобры все повыгрызал. Он дядь Гена сделал. Иди туда. Он угу. сделал место. А я пойду сейчас до Витюни. Познакомлю вас с Витюниным Бачите, Видите, какие у нас тут секретные... Ой, ой, тут надо нагибаться. Тут надо. Сидишь, никто тебя не видит. Никто тебя... Там пятачок бобровый. А это там, да я лазила. Дальше там еще одно место. Да? А сейчас покажу, как я нашла Витюню. И была дуже-дуже удивлена, что там вообще можно ловить рыбу. Я думала, там и воды нема. Ну, гузырь мелко-мелко там речушка впадает и живет всякая леса, там живут зайти ну там дюжа заросшись и вот я вдруг вижу тропка появилась новая думаю она такие широкие хорошая такая тропка не схожа на наркоманскую на собачью собачьи тропки и Вони йдеш, йдеш, а потім треба вставати на карачки, тому що вони ж як туннелі проривають. А тут така трубочка. І йду, йду, Йду. Ось починається вже болото. Болото. Ну Хтось же ж там. Де ж піти? Подивиться. Нет. О, не ма його, я потім, я потім познайомлю. І оце отут вот він поставив собі трон. Поднимает на віс. Третя, третя, карасик, третя. поднимает на віс. Йому не світить, солодочка, карась. Не буду ему заважать, потом сниму видео. карасик трыцем. Ой, болото. Лякалка. Короче, подкрался сзади незаметно и налякал меня. Догадайтесь да, трех раз кто? Я уже заходила до тебя. А ты бы там? А ты откуда идешь? Тебя там не было. Я уже там была, там не клює. Uh -huh. Ось, наш... у тебе там карась треться страшно. Ось я... я хочу подивитися, як ты туда залазиш. Это можно, это можно снять такой трек. Uh -huh. Просто, когда горел камыш, когда горел камыш, uh -huh. Витя вот там сидит, это ж как пыхнет моментально. Ну, мы на там хоть, знаешь, хоть лысина какая-то, тропки там все. Ну, ветер в мою сторону был. А если ветер был на восток, куда вот я спешу? У него там нычка, я кослесенка. Если ветер был на восток, вот это все как пыхнуло. А он на мостике, причем на мостике, на который хрен залезешь. Он вот, я все сложно. А то моя тропа. А вот а это бобровая тропа. А вот это палку. То есть на И бросили. Дотянула. ляйки, как собачьи тропы. Такие мощные. Вот а я думала, брешешь. У Витюни опять пивбан. Гля, ну покажи, покажи. Гля. А у нас семь штук на двоих. И то красноперок. Хоть кормы, хоть не кормы. Мне же никто не верит, что у Витюни там баклажки баклажке ни в кого не плавают, Тики-витюни. Короче, Никитос там спыть. Я тоже. Семь штук красноперок с мизинец. Никитос одну, а Никитос одну крупную вытащил красноперку. Такую, больше ладошки. Он там орал. Автобусами, а, а он с красным пер... А, есть хоро... О, баяка. Есть, да. Тоже. Ну, одна. И карасики, и карасики. А карасика у нас ни одного. Вот такие дела, малята.